Три совета для удобной прихожей. Эти решения в ремонте сделают вашу прихожую лучше. Первое. Износостойкие материалы отделки стен, например, микроцемент или грубое декоративное покрытие, но не краска. Это избавит вас от царапин и потертостей в прихожей. Второе. Это прячешь шкаф, то есть приподнятый от пола. Такое решение даст вам больше пространства в прихожей для хранения обуви и робота-пылесоса. А в сочетании с боковыми панелями, где можно оставить ключи и другие мелочи, получается очень практично. Третьим отличным решением будет сделать теплый пол в этом месте, так как ваша обувь всегда будет сухой. Подписывайтесь на канал, здесь много полезных советов про ремонт и дизайн интерьера.